Как правильно играть гранж? Просто берешь и играешь. На самом деле все не так просто. Давайте я вам покажу, как надо делать. Добавим дисторшн. Играем простой панковский риф. А теперь мы возьмем его и перевернем. Первые два аккорда поменяем на грязные. Прям как твои носки. Берем этот риф и замедляем. А теперь добавим тот самый дисторшн. Чешем прямо от плеча, чтобы было помощнее. Можно сойти за эстета и сыграть что-то кроме Нирваны. Ну зачем?